Российские заключенные воюют в Украине. Это происходит уже несколько месяцев. Рассказывали, что в колонии на собственном вертолете прилетает Евгений Пригожин и зовет в частную военную компанию Вагнера. Таких случаев очень много, и сам путинский повар уже даже не отрицает, что вербует людей. На днях мы узнали, что в армию забрали тех, кто находится в ВК-6. Той самой печально известной колонии строгого режима по Владимирской области, где держат главного политзаключенного России Алексея Навального. Нам удалось найти родственников тех, кого утащили на убой, то есть забрали из колонии и послали на верную смерть в войне с Украиной. Это Велена и Светлана. Они подруги по несчастью. Мужа Велены и сына Светланы увезли на войну прямо из колонии строгого режима. Когда я ездила к нему 27 июля на длительное свидание, я уже знала, что в других колониях вербуют осужденных, были слухи. И я ему сказала: такая ситуация, если вдруг к вам приедут, как ты поступишь? На что мне Илья сказал: я, конечно же, пойду, должен же кто-то родину защищать. Я говорю: ты о нас подумал? Он говорит: я как раз таки думаю о детях. Я зэк, а вернусь героем России. Я говорю: а ты уверен, что ты вернешься? Я говорю: поверь, это дорога в один конец, вы все вернетесь, я говорю, грузом 200. Вас будут ставить на передовую. Люди готовы умирать, лишь бы там не оставаться. То, что я регулярно жалуюсь на какие-то правонарушения колонии, его постоянно вызывали, так скажем, на беседу. Постоянное вот это вот какое-то давление. Ни один человек этого, естественно, не выдержит. Заключенные отнюдь не всегда идут воевать добровольно. Чаще всего их мотивируют пытками и угрозами. В итоге любая война для них лучше, чем такие условия содержания. По словам правозащитников, некоторые даже сознательно идут на смерть. Мне сразу же осужденные позвонили, нашли меня через Вадиковых друзей, которые освободились, нашли. И рассказали все, как было. Что спустилась вот этого ВК Вагнера на вертолете прям в зону, что всех дернули с рабочих мест и вот стали предлагать, обещали большую зарплату, обещали, что через полгода будут дома. Ну, самое главное, на что многие клюнули, что будет помилование Путина. При вербовке в ЧВК Вагнера заключенным чаще всего сулят зарплату около 100 тысяч рублей в месяц наличными и еще 100 тысяч премии. Все это на руки либо самому заключенному, либо его родственникам. Обещают завербованным и 5 миллионов рублей, которые якобы отправят родственникам в случае гибели. В случае тяжелого ранения зэков обещают отпускать домой со снятием судимости. Но ни об одном таком случае до сих пор неизвестно. Познакомил наш друг, он там отбывал наказание. Я с ним общалась, он мне говорит: давайте я тебя познакомлю. Пришло письмо от Ильи, там: привет, давай знакомиться. Я очень долго думала, я сомневалась, представляете, уголовник пишет. И на другой день я все-таки решила написать ему письмо, я ответила ему. А через 4 месяца после того, как я ответила, я к нему приехала на короткое свидание. На короткое свидание я для себя уже знала, что я еду с серьезными отношениями. И, честно говоря, предложение ему сделала я. Вербовка заключенных с каждым месяцем становится все более массовой. По информации фонда «Русь сидящая», счет тех, кого утащили на убой, идет на десятки тысяч. Глава фонда Ольга Романова подтвердила нам и информацию о том, что активная вербовка идет и в той самой Мереховской колонии ИК-6, где отбывает наказание Алексей Навальный. Там просто половину колонии смело, очень многие уехали. Ну и, кстати говоря, от этого стала чуть лучше связь. И многие рассказывают, например, о том, что вот я впервые услышала, что заключенным нельзя смотреть на Навального. До конца прошлой недели мы говорили о том, что завербовали порядка 7 тысяч заключенных. То, что мы увидели в выходные, это просто какой-то 9-й вал. И я думаю, что это число приближается сейчас уже к 10 тысячам. Идет вербовка просто повсеместная. И, например, в колонии, которая первая послала своих заключенных воевать, это Яблоневка в Ленинградской области, К7, туда приехали в выходные в 4-й раз, за 4-й порцией заключенных. Мы наблюдаем вербовку повсеместно.
но почему-то они не идут в восточнее Татарстана, пока нет. Как только они пойдут восточнее, на Урал и в Сибирь, они могут набрать и 50 тысяч заключенных, и 70 тысяч, сколько угодно. Вот это его последние фотографии, которые сделаны на свободе. Работал он здесь в Муроме, в туристической фирме. Тоже отзывы все были очень хорошие. Поехали с другом в Муром погулять. Закончились деньги. Решили бомбануть таксиста. В итоге таксист указал сопротивление, и его друг вытащил ножик и нанес 12 ножевых ранений. Ну, так как таксист был бывшим сотрудником полиции, дали, естественно, по полной. Группа лиц по предварительному сговору. Так вот он туда попал. У тюрьмы не зарекайся, он свой срок 10 лет усидел, больше, чем 2/3. И погибать и пушечным мясом быть на Украине он точно не собирался. Его посадили за убийство 2 и более лиц в группе. Было, если вот, прямо сказать, было 6 трупов в одном месте. Они пришли с отцом, выпившие, ему на тот момент было 18 лет, отец его только освободился из тюрьмы. Они пошли, и, в общем, потасовка пьяная закончилась тем, что там 6 трупов было. Но все-таки я считаю, что в тот момент, и когда ему было 16 лет, он потерял свою маму, умерла после болезни. Остался один с бабушкой. Пришел отец, он для него был другом, близким человеком единственным очень, потому что переживал после смерти мамы. И он, в принципе, я думаю, пошел по влиянию отца. Отец ему наливал. Я его не оправдываю. Ситуация действительно была страшная, очень страшная. И вчера он мне позвонил. Звонок был 3 с небольшим минуты. Я ему спросила, ты что наделал? Он мне сказал, не волнуйся, все будет хорошо. Понятно, что он мне так скажет, чтобы меня успокоить, потому что он никогда в жизни не жаловался, что у него что-то не так. Я говорю, я тебя жду любого, с руками, без ног, лежачего, ходячего, только живого. Позвонил уже он с номера плюс 380, это Украина, я понимаю, что он там, но на вопрос, где, тишина, он не отвечает. Заключенных чаще всего берут на войну, чтобы либо заниматься разминированием, либо идти в штурмовики, то есть быть на передовой и штурмовать огневые рубежи противника. По статистике, смертность в таких отрядах составляет не менее 90%, то есть выживает в лучшем случае 1 из 10 человек. Я бы говорю, вышли, какое-нибудь объяснение дали. Да, Ничего они не скажут, это бандиты и мафия, вот и все. На вопрос мой, где мой муж, они мне говорят, ждите до 30 дней ответа. Я говорю, когда он погибнет, они их запрессовали, люди готовы просто умирать, только оттуда убежать. Оттуда, да, единственная цель. Ни деньги, ни помилование. Ничего им не надо, ни деньги, ни помилование, им просто оттуда срулить. Да. Я уже мы читала точно много. знаем, что они на Украине. Да, я знаю, я уже прочитала много информации, как туда ехать добровольцами. Ну, значит, поедем его искать. Меня-то не возьмут, мне уже за 50 добровольцами-то. А там не берут? 50 лет. Вообще-то сейчас ограничения сняли. Ограничения сняли. Значит, мужа отправлю. Будет для него второй Афган. Потому что ты вот не заметила, что этот звонок был, вернее, разговор был напряженный. Стоят сзади. Разговор был напряженный. Стоят он спросил сзади. мои паспортные данные, вас спрашивал? То же самое, да. Паспортные данные, куда переводить деньги. Да. Разговор напряженный, какая-то, как будто действительно из подвала. Да, и как будто стоят за спиной. Да. Когда они теперь позвонят, когда мы их услышим? Я от каждого телефонного звонка просто вздрагиваю, потому что я боюсь, что мне скажут, что все. Как можно из колонии строгого режима отправить осужденных на войну? Вот я этого не понимаю. Они об этом никому и не говорят, они это не афишируют. Не афишируют, а теперь мы всем скажем. Я молчать не буду. Выходит, что там осужденный был и сбежал. Вот просто. Или пропал, потерялся. Они не знают, где он. Ждите ответ. Я-то, наверное, вообще была выход первый, Да, кто наверное. обратился. Да, я вторая прилетела. Потому что начальник сразу от меня спрятался. Сказали, его нет, хотя я его видела. А Ховецкий, значит, не вышел совсем. И зам, конечно, мне не представился. Хочу сказать, что мы разыскиваем людей, которые были тяжело ранены,
Мы знаем нескольких таких людей, которым оторвало там руки, ноги. Они лечились некоторое время, пока делали ампутацию, а потом они исчезают. Они не попадают назад в свои зоны, и они не попадают домой, они просто исчезают. Я сильно подозреваю, что их отправляют в колонии ДНР, ЛНР, в Орло туда, потому что там нет связи, там нет никому допуска, и там, собственно, мы не увидим их. Некоторые вообще не знают. Некоторые не знают, Просто некоторые... они приедут на свидание на краткосрочное, узнают, что такое, там не содержится. Они к как нам вот мне обращаются, сказали. спрашивают нас, как нам узнать? Как нам? Я вот лично, например, точно знаю, что один осужденный, тоже, значит, недалеко живут от нас, тоже уехал на Украину. Мама до сих пор не знает о том, что я ей сказала, она до сих пор это всерьез не принимает, а воспринимает, как будто это я там сплетни какие-то тоже распускаю. Она в настоящее время собирается вести ему передачу. Ну, пускай свозит. Деньги лишние потратит на ветер. И ее там Они как ошеломят. с Луны свалились. Боевые действия в составе ВЧК Вагнер. А у вас откуда такая информация? Кто вы сегодня? Уже есть Вот источники. на дурачков косят. Я имею такую информацию. Лакимова уже туда уехала. Это уже стопроцентная информация. Она узнавала через сотрудников. Я так понимаю, У как меня там такой информации нет. Я вам, то есть, никакой информации по данному факту не Ну, предоставил. возможно, вообще их сюда вернуть или нет. Их этапировали в вечером в этом Они на все это улыбаются. Они уехали в четверг. 2 недели они обучаются. Потом 2 недели они идут не на передовую штурмовиками, а за спиной их. И за месяц его могут там убить. И у меня маленький годовалый ребенок останется без отца и без матери. У меня больное сердце, и я не переживу, если меня муж не будет. Как вам звонит? Часто, Он редко? там с 24 февраля, и поэтому он был вот 2 недели после того, как они в БТР чуть не погибли. Кошмар. Его Нет. друг погиб, сгорели в БТР. Не говорите ничего. Я не могу, я... Нет. Ничего. Так, ну Это просто она его внучка, вот она прям Илья. военная Илья. А вот точно их надо воинами записывать? Да. А как же? Воин. Вадим. Вадим, а как же, конечно. Они на войне. Велен, давай мне. Держи. У них какое направление? Связисты? Мы ничего еще не знаем. Штурмовики. Штурмовики вроде. Наши всегда на передовой ваши. Мы знаем. Помощи вам Божией. Самое главное, не унывайте, молитесь. Молитесь. Как не унывать? Он и не грех. Не надо. Не Господь. получается не унывать-то. А чем тогда эти сотрудники отличаются от осужденных? То же самое делают, избивают, мучают, издеваются, Убивают. убивают. И Убивают, не ничем, только избивают, а убивают. ничем не отличаются. И что в итоге? Понесут наказание, найдут козла Найдут, отпущения, конечно. которые скажут, там, не указал вовремя медицинскую. Конечно. Тот же самый Навальный. Он что, не человек, живой человек, такой же мясной, Ну что? костяной, дышит. А сделали тюрьму в тюрьме. Кто мимо него проходит, смотреть на него другим осужденным, Татьяна Нельзя, Николаевна, нельзя, да. должны отвернуться. Да, да. Если все ведут, если его ведут, то там какие-то звонки специально в зоне дают. 3, что ли, звонка. Это значит, чтобы все отошли от окон, и никто не смотрел. Да. Сделали, да? Отшельника. Российское командование любит делать победные заявления. Даже тяжелое поражение в Харьковской области стыдливо назвали перегруппировкой. А любое взятие села подается как крупный военный успех. Но реальность такова, что дела российской армии крайне плохи. Резервов в армии все меньше, многие контрактники не хотят воевать и пишут рапорты, а объявлять открыто всеобщую мобилизацию Путин боится. Поэтому в бой идут бесправные заключенные. Люди с расшатанным здоровьем, которые абсолютно не умеют воевать. Перспектив у такой армии нет и быть не может. Жалко только погибших и их родственников. Их отношение к действующей власти и ее главнокомандующему соответствующее. Не знаю даже, как сказать, как к ней отношусь.
До всего случившегося, как отправили наших детей, считала, что правильно, целиком поддерживала Путина. А сейчас у меня резко противоположное мнение обо всем этом. Вначале поддерживала. И на выборах за Путина голосовала, за Единую Россию голосовала. В эту субботу пойду голосовать против нашего губернатора, который не в курсе, что творится у него в Владимирской области. И вообще отношение свои к Единой России я пересмотрела.